очень-очень знаменитый. Все мы любим шапокляр. Без нее нельзя никак. Директором будет она у вас. Сейчас зачитает свой первый указ. К директора вашего крепко мы связали и подальше спрятали, чтобы вы это знали. И что не найти его никак. Так решила шапокляр. Шапокляр директора против не сердить. И программу школы на год ее просим огласить. Один день учиться, а шесть отдыхать. Довольны? Прошу вас ура покричать. Ура! Довольны или нет? не Ура! Месяц учиться, а два отдыхать. Довольны? Прошу вас ура покричать. Ура! Стоит лишь двой, теперь получай покричать. Ура! Урок будет длиться, всего пять минут, на сорок же вам всем подраться. Чему научи, трудиться, учиться, без знаний вы можете все обходиться. На лучших хулиганов будете смотреть, и не придется у доске сюда краснеть. Каждый день будет драка, начать уж пора. Кричите директору трижды, ура! Ура! И ты, да ой, да подъясни.